acho говорит нам на сегодня на тему. Там, где вы оказались сегодня, не тема такая, место такое, короче, я тему потом придумаем, как назвать потом. Но место такое, что там, где мы с вами сегодня оказались, или что с нами происходит, это не результат, никто не виноват за то, где мы оказались сегодня. Там, где мы оказались сегодня, нужно сам за себя взять ответственность за то, что у нас происходит в жизни, и за то, где мы оказались сегодня. То есть никто не виноват. Нельзя обвинить кого-то в том, где, в том, если мы сами приняли решение что-то делать. Короче, на английском такая фраза. Если кто-то может мне помочь его, на русском правильно сказать. Never complain about what you permitted. Ваше сегодняшнее положение – это ваша ответственность. Но это не перевод того, что я сказал. Но то, что я сказал, кто-нибудь может это переводить. Never complain about what you permitted in your life. Если ты принял решение что-то делать, если ты чего-то допустил в своей жизни, если ты это допустил, то не жалуйся, да? Или как ты сказал? Не жалуйся о том, что ты допускаешь в своей жизни. Как? Допустим, если вы приняли решение, сожалеть можно, но я хотел сказать, сожалеть, все жалеют о чем-то, но чтобы не жаловаться. Допустим, вы приняли решение выйти замуж, допустим, молодой человек, молодая девушка приводит домой парня, да, и говорит, я хочу выйти за него замуж. И родители говорят, нет, не выходи за этого замуж, он не тот. Мы родители понимаем, не надо. А она говорит, нет, я выйду. Хорошо, ты вышла замуж, так? А потом через 2 года приходит домой и говорит, папа, зачем я вышла, вот что случилось, почему у меня такая жизнь, мне не повезло и так далее. Что тогда скажут родители? Как? Вот, не жалуйся и не роптай о том, чего ты сам допустил. Родители не виноваты, друзья не виноваты, не роптай, не жалуйся, раз ты сам допустил эту ситуацию. Поняли, да? Вот это в этом смысле я хочу говорить с вами. Такая тема. Пускай каждый напишет как может. В этом году будет много, и следующий год тоже, что с нами получится и что с нами случится, это наша с вами ответственность. Давайте не будем роптать, не будем жаловаться, мы берем ответственность. Это наша ответственность, что будет у нас в следующем году и чего не будет. Доктор Ларри Андерсон сейчас сказал, кто из вас в бизнесе встали определенное количество. А потом он задал другой вопрос. Кто хочет быть в бизнесе, тот встал, но остались сидя. Если люди, которые сейчас встали, он говорит, я хочу за вас помолиться, кто хочет заниматься бизнесом. А это обозначает, кто хочет обогатиться, кто хочет стать богатым. Люди встали, он помолился за них. Я верю, что Бог уже услышал эту молитву. И они состоятся. Но те, которые не стали, и за вас не помолились, никого не обвиняйте. Не ропщите и не жалуйтесь, если Бог вдруг вас не начнет благословлять. Понятно то, что я пытаюсь говорить? То есть вы сами приняли решение, спросили, задали вам вопрос, вы сами приняли решение, и если Бог начнет кого-то благословлять, и вы думаете, вас Бог не благословил, не думаете, а почему я не благословил? Вы сами приняли свое решение. То есть все, что с нами происходит, это всего лишь результат, спешите себе,
tek решение, которое мы принимали вчера. Наше вчерашнее решение определяют состояние, в котором мы находимся сегодня. Но больше, чем решение, что еще определяет того, что мы будем иметь завтра, что у нас будет послезавтра, что с нами будет происходить завтра и послезавтра, зависит от тех ценностей, Лерри Эндерсон опять говорил, те ценности, которые мы решили внедрять в своей жизни сегодня. Те ценности, которые мы будем внедрять в своей жизни, определят состояние нашей жизни, нашего благополучия завтра. Если, допустим, я сегодня принимаю решение, что я буду трудиться, я буду поститься, я буду молиться, тогда я вправе ждать чудеса на завтра. Поймите, братья и сестры, следующий год будет годом для нас, Бог мне сказал, годом прорыва. Но, слушайте, но прорыв не будет автоматически. Это то, что Лерри говорит. То, что вы ходите в церковь, и вы это услышали, то, что вы приходили сегодня, или то, что вы будете на помазание 8 число, или то, что вы будете на 31-ю ночь, когда мы будем молиться за помазание, за всех нас, это еще не значит, что следующий год принесет вам прорыв. Не гарантированно. Но следующий год принесет прорыв только тем, которые сегодня примут решение начинать внедрять определенные ценности, определенные принципы процветания, принципы работы, принципы усердия, принципы, допустим, прилежности, принципы трудолюбия, принципы, какие-то, допустим, молитвы, поста. Если вы будете это уже принимать и применять сейчас, так у вас будет это прорыв в следующем году. Но если вы не пойдете сегодня зарегистрировать, вот пастор мне только что показал, что он взял и зарегистрировал 2 предприятия. Теперь не надо мне догадываться или переживать, какое у него будет будущее завтра, какой год это 2006 будет ему. Я точно уже знаю, он делает шаги уже сейчас. Он уже сейчас сеет себя, он уже сейчас закладывает фундамент, он уже сейчас забивает гвозди, он теперь уже сеет семена. Поэтому неудивительно, что 2006 год принесет ему определенное изобилие и урожай. Братья и сестры, мы часто думаем, что если мы только молимся, это все будет автоматически, или чудеса будут. Чудеса не будут. Чудеса будут только когда мы будем определенные законы Божьи соблюсти и соблюдать. И если, допустим, в следующем году опять будет конец года, мы ждали какие-то чудес, нету чудес, нельзя Бога обвинять. Не жалуйтесь и не ропщите о тех вещах, которые ты разрешил. Ты сам разрешил эту нищету. Ты сам разрешил эту неудачу. Тем, что ты ничего не делал. Никакие принципы не применял. Ты не делал ничего, чтобы иметь это процветание, о котором ты мечтаешь. Ты не делал ничего, чтобы иметь это рост в жизни, который ты молишься. Ты не делал ничего конкретно в этом мире, вся планета Земля и мир, но подчинен определенным законам. Только под мере того, как мы будем соблюсти этим законам, исполнять эти законы, тогда эти законы начнут давать нам плоды. Того, что мы ожидаем. Не просто молиться и ожидать, что это будет. Да, Бог делает чудеса. Но поймите, что когда вы молитесь, это то же самое, что вы сеете что-то. Молитва даст нам духовные благословения. Допустим, даст нам милость, благоволение, это самое и так далее, благодать. Но если вы хотите деньги, нельзя только молиться. Нужно идти работать. Или нужно идти заниматься чем-то. Если вы хотите, допустим, продвижение на работе, недостаточно только сидеть дома,
Малиса, надо идти на работу, допустим. Надо быть хорошим работником, допустим. Надо быть прилежным, допустим. Надо быть послушным законодательным базе вашей компании, допустим. Надо быть угождать начальнику, допустим. То есть, тогда будет продвижение. Если вы хотите, допустим, чтобы у вас были какие-то хорошие отношения в семье, и чтобы ваши отношения в семье с мужем, с женой было лучше, чем сейчас есть, то же самое вам надо обязательно начинать готовиться, начинать слушать проповеди о семье, как улучшить себе свои отношения, как себя вести лучше, как жена или как муж. Надо приобрести и начинать жить по этим принципам, начинать себя вести соответственно. Тогда вы можете ждать чуда, что будет лучше отношения в семье. Но ничего не делая, просто молясь и ходить в церковь, это иллюзия. И когда ничего не будет или не получается то, что мы думаем, не обвиняйте никого за то, чего вы допустили. Вы допускаете некоторые вещи. То есть, что имеется в виду? Сам Бог говорит, что Он возвеличивал свое, это Псалом 147 по-нашему. Он говорит, я возвеличивал свое слово, то есть свои принципы. Принципы своего слова я повесил выше своего имени. Он говорит, я больше буду уважать свои принципы своего слова, больше, чем имена моего. Что имеется в виду? Что это обозначает? Это значит, что если я уже сказал так, допустим, что рука прилежного обогатится, Бог так уже сказал, рука прилежного только и обогатится. Но, а ты сказал, я не прилежный, но я только молюсь. То я призываю имя Господа, Бог говорит, нет, я уже возвысил мое слово выше моего имени. Ты можешь призвать 1000 моих имен. Ты можешь с утра до вечера молиться моему имени. Но ничего не будет, если мое слово уже так сказал. Допустим, если мы с вами ходим в эту церковь, мы молимся с утра до вечера, написано, рука прилежного обогатится. Значит, только тот из нас, кто прилежный и молится, Бог благословит. Но, допустим, если я, допустим, не прилежный, работаю когда надо, когда получится, как получится, не прилежный, просто как получается и так далее. Я, верующий, который верующий, знаю Бога, молюсь с утра до вечера, буду жив в нищете. А японец или китаец или кто-нибудь, который вообще не молится, вообще не верующий, но прилежный, Бог благословит этого японца, буддиста, больше, чем тебя, который спит, только ожидает чего-то от Бога и не делает то, что Он говорит. То есть Бог больше уважает послушание Его принципам, чем просто ссылаться на Его имя. Непонятно вам? Допустим, если Бог найдет прилежного китайца, неверующего, но он прилежный, то, что Бог обещал, что рука прилежного обогатится, оно исполнится для этого неверующего китайца. Он будет обогатиться. А если и украинец или африканец, который не прилежный, говорит, я молюсь, вы удивитесь, Бог тебя любит, да. Ты пойдешь на небо, да. Китаец пойдет в ад, да. Но что касается обогащения, то китаец будет богатый, а ты, который идешь на небо, да, ты пойдешь на небо, но здесь на земле будешь жить бедно. Непонятно вам? Потому что китаец пойдет в ад, потому что он не принял другой принцип Слова Божьего. А какой это принцип Слова Божьего? Что чтобы идти на небо, Иисус есть путь, истина и жизнь. Что кроме Него и как только через Него никто не войдет в Царство Небесное. Вот ты украинец, да, ты принял этот принцип. Ты знаешь Иисуса, молишься Ему, идешь на небо, молодец. Но если Бог говорит, а чтобы жить хорошо на земле, и чтобы рука обогатилась, надо обязательно быть прилежным. А ты говоришь, не обязательно, я зато прилежный в молитве. Ну, молодец, молись хорошо, но не пошел на работу, то не работает, то не кушает. Это не коммунист сказал, это не Ленин сказал, сам в Библии написано, Бог говорил. То есть, принципы
И также во все остальные сферы жизни. Если мы хотим лучше жить, 2006 год, сделай что-нибудь. Что ты сегодня делаешь? Мне не надо быть пророком. Я знаю, что тебя ждет завтра. Чем ты занимаешься уже сейчас, я знаю, какой тебя принесет удачу или неудачу 2006 год. Кто из нас хочет войти в 2006 год? Кто хочет дожить туда? Молодец, опустите руку, я вижу. Все хотят. Никто не хочет умереть до 2006 года. Я так понимаю, да? Правильно, хорошо. Теперь, честно скажите, кто знает четко, что ему принесет 2006 год? Кто знает четко? Потому что я вас вызову сюда. Не скажешь мне позор еще. Кто знает четко, что 2006 год принесет ему? Все. Вижу руку. Кто-то говорит, благословение это ерунда, это абстракция. Четко. В 2006 году я вижу, я не хочу для всех говорить, но скажу так, я вижу то, что мне Бог открыл, это будет начало того. И я сегодня это семя уже посадил. И я знаю, что это будет. Финансы, или в семье, или где-то, или на работе, в обществе. В семье я уже счастливый человек. Вопрос финансов. Да, финансы. В семье Бог уже для меня. Допустим, буду состоятельный человек. Да. На каком основе? Это начало, следующий год это начало финансового подъема. Есть основания для этого? Есть для этого основания. Чем занимаемся? Я занимаюсь недвижимостью, я в следующем году буду аккредитовывать школу риэлторов. А что вы уже сделали для этого? Для этого я уже в этом году провел курсы для тех, кто хочет работать в недвижимости. Я увидел ошибки, недостатки. И с января месяца, я зарегистрировал 2 предприятия. Я являюсь директором агентства недвижимости. И плюс я имею откровение научить людей зарабатывать деньги. Вот теперь мне не надо молиться, чтобы знать, будет этот год хорошим для него или нет. Я уже знаю. Потому что он сегодня делает. Никого не обвините за то, что решение, которое вы не приняли. Если вы не приняли решение, не обвините никого, если ничего не будет. Если чтобы что-то было, нам надо принять решение.